Сегодня у нас замечательный день. Мы начали съемку наконец-то нашего немого видеоролика, который будет презентационным видеороликом номер один нашего международного движения поддержки миротворчества for peace, что в переводе в русский язык означает сила для мира. И наверное, было по-русски, ты будешь в украински это было так здорово, да? Современно сейчас. Вот и мы начинаем этот проект в Украине. Я думаю, что он будет иметь свое продолжение во многих странах мира и очень скоро. А 21 мая мы готовим парад флешмобов. И перед парадом флешмобов мы сделаем брифинг, в котором будут участвовать известные женщины Украины и неизвестные женщины Украины, из которых мы, собственно говоря, начнем вот эту акцию, замечательную акцию, в которой мы уверены, что она приведет много людей. И участников и сочувствующих и средств массовой информации и, как это было пять лет назад на первом параде флешмобов. и э, э, поскольку мы сейчас сразу ведем видеосъемку я хочу спросить кто еще э, чьи глаза не, не были отсняты нашего оператора который снимает этот видеоролик поэтому у нас еще камера да, 15 минут а по да, ты идешь, mm -hmm. да ты идешь да ты идешь да Ну и мы даем слово нашим женщинам. С этого мы начали сегодняшний день. Вот Аллами опоздал на несколько минуточек. И поэтому мы как бы, озвучили все уже на тут наш месседж на четырех языках на стрим. Вот, но сейчас, в силу того, что все-таки физически уже это появилось, мне именно хотелось бы, чтобы ты, именно тот человек, с которым мы были в самом начале стартовали подготовку, вот как с Женей Словачевской, с тобой, вот mm -hmm. Аня Чайко сегодня была, вот она по-английски говорила, Женя Словачевская на эспаранте. вот Аня Заклицкая по-украински и по-русски я, получается, ну, поэтому вот я хочу, чтобы и Саша тоже сегодня поговорила, и ты тоже с самого начала. Скажи, что, почему ты здесь? Вот именно вот этот вопрос, почему ты здесь и что для тебя вот сила для мира? Ні, для мене я, я долучалася до цього проєкту, перш за все, тому що для мене справді не є, я, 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 я не є, не є байдужою людиною, тому що я справді вважаю, що. Сила кожної людини повинна починатися з внутрішнього її з внутрішньої позиції, відношення до життя, відношення до свого світогляду. Чим вона живе, про що вона думає, як вона налаштовує себе, на який чи позитив, чи вона здібна зробити із якоїсь. З якогось інциденту ми будемо перетворювати все в конфлікт, чи ми будемо навпаки намагатись розвести хмари руками і зробити добро і мир для себе, для своєї родини, для своїх ближніх. І насправді, ця екологія, внутрішня екологія кожної людини, вона дуже важлива. І ми маємо все ж таки нагадати людям про основні людські цінності. Ми маємо нагадати своїм дітям, що є таке насправді цінне в цьому житті, що перш за все це. Наша любов один до одного, і на основі цієї любові ми маємо будувати все своє життя. Та любов, яка є не за щось, а не дивлячись ні на що. І Це насправді дуже важливо, і тому сила, сила любові, сила дружби, сила довіри, сила. Фізична, тому що ми як то кажуть, наше тіло це храм для нашої душі. Ми маємо теж про це турбуватись, і я маю надію, що в цих флешмобах, які в нас будуть відбуватись 21-го року, Травня тут на хрещатику, що ми зможемо через ці наші дії ще раз нагадати людям про ці основні цінності. Ми запрошуємо все ж таки всіх долучатись до цього, проносити свої ідеї, брати активну участь у, в, в самому дійстві, в флешмобах, в створенню і в реалізації їхній. І мені здається, що насправді це таке якесь нове пробудження воно дуже важливе на сьогоднішній день. Ми маємо говорити, ми не маємо вже сидіти і мовчати. Багато хто говорив раніше, але напевне вони не зовсім були почуті. Очень ценне, тими своїми мислями, тими словами очень визвождаєш іменно ті проєкту, які зараз я сподіваюся, не возникнуть. Мы говорим о действиях, на самом деле мы не говорим не просто о словах, мы говорим о действиях, мы говорим о сценариях, которые нам навязывают и роли которых мы исполняем. То есть мы играем в театре какого-то режиссера, который взял какой-то сценарий, который написан где-то непонятно где, мы же не знаем, название тех сил, которые какими-то людьми пишут эти сценарии, и мы играем в них роли. И тут мы начинаем понимать после того, что случилось здесь, ну Майдане, вот здесь, где мы сейчас проводим съемку. Мы понимаем, что не только мы, но и очень-очень многие наши близкие и даже далекие, незнакомые нам совершенно люди как будто сговорились. Мы начали думать синхронно о, о мире, о процветании, о бескоррупции, о свободе, о взаимопонимании, о взаимодействии, о счастье, благоденствии, о благородстве. То есть вот эти понятия, они вдруг стали очень важными для нас и они стали частью наших дел. И говоря о сценариях, мы говорим о флешмобах. мы говорим о действиях. Мы говорим о действии. Мы говорим, что мы можем поучиться писать сценарий для своей жизни. Написал сценарий для флешмоба. Да. Мы можем написать сценарий флешмоба. Оказывается, это и просто, и сложно. В чем просто? А в том, что мы просто собрались с друзьями вместе, и мы фантазируем, и мы даже не напрягаемся по поводу того, что мы должны за пять минут что-то родить. Мы просто общаемся, мы друг друга подталкиваем. Мы сидим в уютной обстановке, мы иногда с чаем, иногда на природе. Так или иначе, нам очень тепло друг с другом, и мы сочиняем сценарий флешмобов. Но на самом деле это замечательная репетиция перед тем, как мы поймем, ощутим возможность сложную в каждом человеке развернуть свою жизнь на сколько угодно градусов в любую секунду и начать сознательно воплощать свои мечты в те сценарии которые ты хочешь видеть в своей жизнью то есть мы пишем сценарий для флешмоба мы репетируем сценарии для своей, своей жизни. жизни и вот так вот рассматривать эти сценарии я думаю Та образи, худ художественний образ, образ нашої жизни, наших реальностей, в которой мы ми быть. бути. Чому ми хочемо жити, то ми створюємо і в тому ми живемо. Ми хочемо бути в світлому майбутньому, ми хочемо бути в позитиві, ми хочемо дарувати любов один одному, і ніхто не може тому завадити насправді. І коли кожен це зрозуміє, що все залежить від нього самого, від його внутрішнього налаштування, від того, що від нього йде особисто, конкретно, де він буде давати в цей світ. Ми це те, що ми створюємо. І...